Сейчас мы дадим слово французским профсоюзам. Да, это будет на французском. Bonjour, je me présente, je suis Eric Aragon, je suis syndicaliste et j'appartiens à l'association Convoi Syndical. Здравствуйте, меня зовут Эрик Арагон, и я отношусь к профсоюзу Конвой. Nous allons depuis de très nombreuses années en Russie, depuis plus de 10 ans, 12 ans, et nous parlons avec des syndicalistes et nous sommes présents dans les forums sociaux de Saint-Pétersbourg et de Moscou. Мы уже несколько лет ездим в Россию для того, чтобы вести переговоры с профсоюзами, русскими профсоюзами. У нас есть представители в Санкт-Петербурге на данный момент. Depuis 15 ans, nous entendons des syndicalistes, mais aussi des personnes de la société nous dire qu'il n'y a pas de démocratie, qu'ils ne sont pas écoutés et que ce qui se passe en Russie est complètement anormal. И мы слушаем не только профсоюзы, не только представителей русских профсоюзов, мы также обращаемся, к нам приходят просто люди с нами говорить. И чаще всего то, что мы слышим, это то, что в России нет демократии. И то, что происходит в России, это просто невыносимо. Ces gens se retrouvent souvent en prison et nous avons lancé de nombreuses campagnes pour les aider en France. Люди, которые борются за демократию, очень часто оказываются в тюрьмах, и мы устроили уже несколько ассоциаций во Франции для того, чтобы их освободили в России. Tous ces gens nous demandent quand c'est que la France, quand c'est que des collègues, des camarades, quand c'est que la société civile tournera un peu son regard vers la Russie pour nous aider. И в России нас очень часто спрашивают, когда же наконец Франция, когда же наконец наши коллеги, товарищи во Франции посмотрят в сторону России и сделают хоть что-нибудь, чтобы нам помочь. Aujourd'hui, ce n'est pas les Français ou les syndicalistes qui aident la Russie, ce sont les Russes qui aujourd'hui disent qu'ils en ont marre et qui le montrent très fermement dans la rue aujourd'hui. Сегодня это не профсоюзы и не иностранцы, которые поддерживают Россию. Это русские граждане, которые вышли на улицу для того, чтобы сказать, что им надоело и что им просто невыносимо то, что происходит в стране. Je terminerai en disant qu'enfin aujourd'hui, nous sommes avec vous, nous sommes présents avec vous. Tout ce que nous avons fait de notre côté, dans des endroits de notre gauche, commence à se voir dans la rue. La manifestation le prouve et nous souhaitons que vous continuiez dans ce sens. Nous serons avec vous de toute façon pour relayer tout ce qui se passe en Russie. И для того, чтобы закончить, я хотела только вам сказать, что мы с вами, и что мы очень рады за такое выражение в России. И что бы ни произошло, мы все равно будем с вами. Я желаю вам продолжать в этом же направлении, и мы вас поддерживаем во всем. Спасибо!